Добрий день, мене звати Руслан Халапов. За кадром працює Імран Усіїнов і знімальна група «Криммедіа» Медіа робить свій перший репортаж з території Росії. Ми перебуваємо на Курщині, в центрі міста Суджа. А в цьому матеріалі ви дізнаєтеся про гуманітарну ситуацію і безпекову ситуацію тут в регіоні. Поговоримо з цивільними мешканцями, поговоримо з військовослужбовцями. Це був пам'ятник Леніна, але. Росіяни чомусь як пам'ятаєте історію з островом Даманський. Так не доставайся ти ж нікому. Даний пам'ятник був вражений боєприпасом, якщо не помиляюсь, з ФПВ-дрона. Там далі ви побачите, що вічний вогонь, який також був вражений ФПВ-дроном. І там валялися навіть залишки цього еппіврону. три чотири дні українських солдат здесь не було. Мы думали, вот придут, сейчас там это. Они пришли такие вот вежливые, такие внимательные. Чего вам? А, вам покушать? Нет. У вас покушать есть? Я говорю, вам надо. Они, нет, вам. Ну, мы вам дадим покушать. Я говорю, нет, мы пока еще... Картошка есть еще, овощи еще растут. А продукты а... откуда вы берете, помимо огорода? Ну, вон, в магазинах сейчас взяли, а нам хватит. В администрации собирали эвакуацию на двух газелечках. Что такое две газели? 13 человек в одной, да? Что это? Это ни о чем. А их пришло туда, ого-го, да все инвалиды, да все старенькие, да все больные. Какая эвакуация? Никто, они сами свои задницы посадили в свои Мерседесы и поехали, кто должен этим заниматься. И все. Варії всі бросили, город бросили, начальство никакого не Всі бросили. Дуже складна ситуація. Вона контролюється силами оборони України, але російські війська гатять по цьому місту так, як вони це робили більше двох років по прикордонній Сумщині зі всього озброєння. Тож населення змушено перебувати без е, світла, зв'язку води. В підвалах ховатися від обстрілів Збройних сил України. Сили оборони дотримуються своїх гуманітарних всіх принципів і міжнародних угод і доставляють їжу, питну воду бутильовану, прийом лікаря організований, тобто ліками забезпечують. Зараз ми перевіряємо, де населення, яке було покинуто росіянами, не евакуйовано. Це здебільшого люди похилого віку. Люди... На дорозі ще перебувають якісь снаряди, так? Так, торчать так. Хвостовики від ракет. Яка загроза саме? Це обстріли, так. це дрони, що Росія не Воно і так, і так це є. Це і приходить, і працює наша артилерія. Справа в тому, що тут до, в різних місцях до, до ворога різні відстані є. Зараз і артилерія така, що. І FPV-дрони для них десятки кілометрів навіть не, не, не відстань. В таких місцях, де їх збираємо для того, щоб і забезпечувати передовим харчування, там, генератори, лікарів, вони вже там, десятками збираємо деякі де місця. Решту ми ходимо ну, по домах, виявляємо, кому треба допомога, яка щоб ви можете їх забезпечити. Це, ну, такими Розміщенням в безпекове міста більш-менш. Тобто зараз працюють наші фахівці теж. Як цілому ставлення цивільних до Сил оборони? По-різному. Здебільшого є україномовні, які тісні зв'язки мають з Україною. Дещо нерозуміння є, вони про якесь братерство деякі ще згадують, що як раніше. жили, а что до этого привело, они даже не хотят задумываться. На, на выборы, говорят, мы не ходим, мы ничего не решаем. И так э, э, наши військові уже демонстрировали им фильмы про то, что они вытворяли в Бучі, в рупине, mm -hmm. То есть они про это ничего не, не знали, думали, что это выгадки и, и продукция Голливуда, как они говорят. Это в селе авиационная бомба упала. Авиационная бомба. Это Видно, что это воинская часть. Это село обычное. Такое же, как и Суджа село. Или это город? город? Это город Суджа. Да. Хорошо. А это село, в котором военных не было. Одни говорят одно, другие другое. А кому верить? Вот скажите, кому нам верить? Я на войне с 14-го года. Вот. Я общался с вашими солдатами, с первыми десантниками, которые говорили, что они заблудились, что они ехали на учения. У каждого по четыре комплекта рожков и они готовы были убивать. Они ехали с боевым комплектом на Украину. Зачем? 22 февраля, когда все люди спали, Путин что сказал? Я объявляю СВО и да, полетели да, ракеты да, по мирным да. городам. Не да. по воинским и никто частям. даже не знал из русских. По мирным по мирным городам полетели. Сколько людей погибло? Мы объявляли войну? Нет. Мы к вам шли с войной? Нет. Нет. Что случилось? Люди добрые. Вы же сами говорите, что мы все были родные и близкие. Да. А как же вы теперь спрашиваете и говорите, а что ж происходит, как же это произошло? Это вот так хотим. вот и происходит. Вы молчите, вы даете право своим правителям, они вот это делают. А что, что мы сделаем, простой народ? Вот скажите, что, что мы А что в Украине нас... простой народ Ставьте сделал стой. своим президентом? Нам индукович? доступа до Москвы mm. нету. С самого начала мы просто побежали все по подвалам, что такое. Потом мы думали, может, здесь где-то началась эвакуация, но мы не, виноваты, но мы не знали. Как-никак такая серьезная ситуация. Спустя, наверное, где-то дня два наши соседи решили выйти посмотреть, что где как оказывается, военные наши yeah, все-таки как-то решили, было, причем не администрация, было, только военные да. русские начали вот хоть как-то что-то сами с, захотели строить, это все, вот ну, там. всех нас вывести. И, и смогли вывести только три машины, и да, все, да, только да, третья да, уже да, не смогла да, вернуться. Потом начали, об, ну, военные украинские узнали, что мы находим, что военные русские находятся в том здании, и начали полностью громить вот это здание. Хотя они, они не знали, что мы там находимся. Здесь была небольшая перестрелка, я так понимаю, ночью. Но мы все очень уставшие, мы всю ночь не спали. Когда Во только общем, нас эвакуировали, нас... мы все нужно уехали спать. А, пока, а потом, этой же ночью, они ушли отсюда. Зараз ми вирушаємо в інший населений пункт. Зміркування безпеки не може назвати його назву, але буквально за 10 хвилин після 10-15 хвилин після зйомки на центральній площі туди прилетів fpv дрон російський. Тобто це підтверджує слова військовослужбовців про те, що росіяни продовжують намагаються обстрілювати місто, попри те, що тут перебувають їхні громадяни і цивільні. продуктов нам привезли только хлеб два раза и воду. И то не на всех. Сегодня привезли третий раз 30 буханок сюда нам. И наш вот фельдшер со старостой, его жена, повезли на улицы, на которых вообще ничего еще не возили. Вот говорят, вот, что в медпункт завезли, оставили. Вот уже второй раз вскрыли медпункт. Кто, не знаем. Было ли вам объявлено какой-то эвакуации, возможно? Мне никто ничего. Не знаю, почему-то сельсовет успел свалить. Если будет возможность эвакуироваться, вы будете эвакуировать. На территорию России. Ну, сейчас осталось 120 человек. Баб... В основном бабушки пожилые. Ну, двое детей осталось. 12-13 лет. Привозили лекарства, передавали. Вот сейчас развожу по улицам на каждого человека, уже комплектованные. Вот, и на каждого человека развожу. Хлеб привозили, воду привозили. Тоже жена развозит хлеб, воду людям. Кто а? привозил? Военные привозили, а то я не знаю. Как военная комбинатура, по-моему, развозит. Они не представляют, они привезли, сказали, вот вам хлеб, вот нужно раздать людям. Потом воду привезли, потом лекарства привезли. Ну, лекарства привозили еще, военная комендатура, да. Обстрелы постоянно мы их слышим. Только лишь того, что по силе возможности копаемся по-домашнему и никуда не выходим. Ну, а к дочери все равно хожу проведывать. Не планируете эвакуироваться? Нет, никуда не поеду. Буду тут умирать. Как относится украинский военнослужащий что они хорошо относятся, приходят, приходят, спрашивают, что вам необходимо надо. А необходимо только лишь того, что лекарства привезли, хлеба привезли, воды. Привозят? Ну да. В общем, гуманитарная ситуация, с остальным, с электрикой, возможно. С... Электриков здесь никого нету абсолютно. Мы же без, без света сидим. Что я могу сказать? Мы каждый день думаем, хотя бы быстрее, быстрее все это закончилось. Страшно. А куда деваться?